Всем привет! Если вы думали, что в современной войне уже невозможно кого-то по-настоящему удивить, то сегодняшняя ночь показала обратное. Россия впервые применила боеприпас, о котором долго говорили шепотом, а официально почти не упоминали. Речь идет о системе под названием «Дрель», и именно этот эпизод стал тем самым сигналом, который в штабах НАТО восприняли без преувеличения как холодный душ. Факт подтвержден сразу несколькими источниками, включая данные объективного контроля и последующие экстренные совещания в западных военных центрах. И это только начало истории, потому что самое важное не в самом ударе, а в том, что он означает. Сегодня мы разберем, что именно произошло, почему решение о применении дрели было принято именно сейчас, какие возможности скрывает этот боеприпас и почему его появление на поле боя меняет логику всей кампании. А ближе к концу вы поймете, почему этот шаг Белоусова многие уже называют не просто военным эпизодом, а политическим посланием, адресованным конкретным адресатам за пределами зоны конфликта. И главный вопрос, который мы оставим открытым до второй части, звучит так. Если это был только привет, то каким будет следующий жест? Итак, начнем с сухого факта. В ночные часы, когда противник традиционно рассчитывает на снижение активности авиации, российские силы нанесли удар по укрепленному району управления и логистики, который считался труднодоступным для обычных средств поражения. Этот объект находился под эшелонированной защитой, включавшей современные системы противовоздушной обороны западного производства и разветвленную сеть укрытий. Ранее подобные цели либо обходили стороной, либо работали по ним массированными ударами, расходуя значительные ресурсы. На этот раз все произошло иначе. Один носитель, один заход и результат, который западные аналитики позже назовут хирургическим. Почему это важно? Потому что дрель — это не просто еще одна управляемая бомба. Это концепция, рассчитанная на слом уверенности противника в собственной защищенности. Боеприпас работает по принципу кассетного поражения, но в высокоточном исполнении, где каждый элемент имеет собственную систему наведения. Проще говоря, цель не просто накрывается площадью, она разбирается по частям, причем именно тем частям, которые критически важны для функционирования объекта. Командные пункты, узлы связи, защищенные укрытия техники – все это оказывается уязвимым одновременно и без необходимости повторного удара. Теперь зададим логичный вопрос. Почему Россия до этого момента воздерживалась от применения такого средства? Ответ лежит не только в военной, но и в политической плоскости. Наличие дрели было известно специалистам, но ее боевое использование означало бы переход на новый уровень давления. До определенного момента Москва демонстрировала сдержанность, давая понять, что эскалация не является самоцелью. Однако ситуация изменилась, когда западные штабы окончательно перестали воспринимать предупреждения как нечто серьезное. Поставки вооружений расширялись, дальность и возможности передаваемых систем росли, а риторика все чаще переходила границы дипломатической осторожности. Именно здесь, на сцене, появляется Белоусов. Его подход к управлению оборонным ведомством отличается холодной прагматикой и расчетом. Он не склонен к громким заявлениям, зато предпочитает действия, которые говорят сами за себя. Решение о применении дрели стало примером такого подхода. Это не массированный удар ради картинки, а точечный сигнал тем, кто внимательно следит за возможностями российской армии. Сигнал о том, что в резерве остаются инструменты, которые еще не были задействованы, и что линия терпения имеет вполне осязаемые границы. Что изменилось после удара? Практически сразу западные мониторинговые структуры зафиксировали резкое сокращение активности в районе, который считался ключевым для координации операций. Потеря одного такого узла не просто осложняет управление, она создает эффект домино, когда временно теряется связность между подразделениями, нарушается снабжение и растет хаос на местах. Это особенно критично в условиях, где каждая минута задержки может стоить потери позиций. Именно поэтому реакция последовала почти мгновенно, пусть и не публичная. Отдельно стоит сказать о психологическом эффекте.
До этого момента многие на Западе исходили из предположения, что Россия либо не готова, либо не решится применять определенные типы вооружений из опасений международной реакции. Применение дрели разрушает эту логику. Оно показывает, что решения принимаются исходя из военной целесообразности, а не из страха перед громкими заявлениями. И это заставляет пересматривать расчеты, потому что прежние модели поведения больше не работают. Разберем техническую сторону чуть подробнее, но без излишнего углубления. Дрель разрабатывалась как средство поражения защищенных целей без необходимости входа носителя в зону плотного противовоздушного огня. Это означает, что самолет может работать с безопасной дистанции, а сам боеприпас уже самостоятельно выполняет задачу. Каждый элемент внутри боеприпаса оснащен датчиками, которые позволяют выбирать цель по заданным параметрам. В результате поражаются именно те объекты, которые заранее обозначены как приоритетные. Такой подход экономит ресурсы и снижает риски для авиации. Почему именно сейчас эта технология стала особенно актуальной? Потому что противник сделал ставку на укрепление и рассредоточение. Командные пункты уводятся глубже, техника прячется в защищенных ангарах, системы связи дублируются. Все это работало против традиционных средств поражения. Но против интеллектуального боеприпаса, который способен самостоятельно распределять цели, такие меры оказываются недостаточными. И это еще один слой послания, адресованного штабам НАТО. Ваши инвестиции в защиту могут оказаться напрасными. Важно понимать, что этот эпизод не означает мгновенного перелома на всем фронте. Он не про быстрые победы и громкие заголовки. Он про изменение правил игры. Когда одна из сторон демонстрирует новую возможность, вторая вынуждена либо искать ответ, либо снижать активность. И, судя по первым признакам, был выбран второй вариант. Осторожность усилилась. А планы, которые еще вчера казались реализуемыми, сегодня отправлены на пересмотр. Здесь мы подходим к первому серьезному выводу. Применение дрели – это не единичный случай, а демонстрация готовности расширять инструментарий давления. Это означает, что в арсенале остаются и другие решения, которые пока не были использованы. И именно это создает эффект неопределенности, столь неприятный для военных планировщиков. Когда ты не знаешь, что именно будет применено завтра, любые наступательные или провокационные действия начинают выглядеть куда менее привлекательными. Как вы считаете, было ли это решение своевременным или его стоило принять раньше? Напишите, как вы оцениваете такой шаг и способен ли он действительно охладить горячие головы в западных штабах. Реакция за пределами зоны конфликта не заставила себя ждать, хотя внешне она выглядела сдержанной и даже будничной. Официальные представители предпочли обтекаемые формулировки, говорили о необходимости уточнения информации и призывали к осторожности в оценках. Но за закрытыми дверями тон был совершенно иным. В штабах Альянса срочно анализировали параметры удара, сопоставляли спутниковые данные, телеметрию и отчеты наблюдателей. Потому что стало очевидно, речь идет не об очередной модификации уже знакомого оружия, а о качественно ином уровне воздействия. И это уже вопрос не тактики, а стратегии. Почему именно штаб НАТО стал адресатом этого сигнала? Потому что именно там формируется общая логика вовлечения. Именно там определяются пределы допустимого и недопустимого. До последнего времени эти пределы постепенно сдвигались, шаг за шагом. Сначала одни поставки, потом другие. Затем расширение задач и зон ответственности. Каждый новый шаг проверял реакцию Москвы. И если ответ был сдержанным, делался следующий. Применение дрели стало моментом, когда эта цепочка была сознательно разорвана. Не словами, не заявлениями, а конкретным действием, последствия которого невозможно игнорировать. Важно отметить еще один нюанс, о котором мало говорят публично. В западных военных кругах всегда внимательно следят не только за самим оружием, но и за тем, кто принимает решение о его применении. В данном случае фигура Белоусова стала объектом особого внимания. Его воспринимают как человека системного
лишенного импульсивности, склонного к расчету и долгосрочному планированию. И если такой человек санкционирует использование нового средства, значит, это не эмоциональный всплеск и не разовая акция. Это элемент выстроенной линии, за которым могут последовать другие шаги. Давайте разберем, что это меняет для общей картины. Во-первых, меняется оценка рисков. Там, где раньше считали, что определенные объекты находятся вне досягаемости или требуют чрезмерных усилий для поражения, теперь появляется сомнение. А сомнение в военном планировании – вещь крайне опасная. Оно замедляет принятие решений, заставляет закладывать дополнительные резервы, увеличивает стоимость любой операции. Проще говоря, каждый шаг становится дороже и сложнее. И это именно то, чего добивается сторона, демонстрирующая новые возможности. Во-вторых, меняется информационный фон. Несмотря на попытки минимизировать резонанс, сведения о применении дрели просочились в экспертное сообщество. Начались обсуждения, утечки, осторожные публикации в профильных изданиях. И в этих материалах все чаще звучит мысль о том, что прежняя уверенность в технологическом превосходстве больше не выглядит безусловной. Это болезненный момент, потому что именно на этой уверенности долгие годы строилась политика давления. Отдельного внимания заслуживает вопрос международной реакции за пределами евроатлантического пространства. В ряде стран Азии, Ближнего Востока и Латинской Америки этот эпизод был воспринят как подтверждение того, что Россия сохраняет и развивает собственные высокотехнологичные решения, не завися от внешних поставщиков. Для этих регионов это сигнал иного рода, но не менее важный. Он говорит о том, что баланс сил в мире продолжает смещаться, и прежние центры влияния больше не обладают монополией на сложные военные технологии. Теперь вернемся к вопросу эскалации, который неизбежно возникает в таких ситуациях. Критики уже поспешили заявить, что подобные шаги якобы приближают мир к опасной черте. Но давайте посмотрим на факты. После применения дрели не последовало симметричного ответа. Не было резкого расширения зоны боевых действий, не было новых громких объявлений о поставках принципиально иных систем. Напротив, в риторике западных столиц появилась заметная осторожность. Это не значит, что противостояние исчезло. Но это значит, что эффект сдерживания сработал. И здесь мы подходим к ключевому моменту. Сдерживание работает не тогда, когда ты бесконечно предупреждаешь, а тогда, когда демонстрируешь готовность реализовать свои возможности. Именно это и произошло. Один эпизод изменил тональность дискуссии, заставил пересмотреть планы и снизил градус самоуверенности. Это и есть та самая точка, где военное действие превращается в политический аргумент. Что будет дальше? Это, пожалуй, главный вопрос, который сейчас волнует и зрителей, и аналитиков. Очевидно, что Россия не заинтересована в бесконтрольной эскалации. Но столь же очевидно и другое. Период односторонней сдержанности завершен. Если противник продолжит проверять границы допустимого, ответы будут находиться уже не только в дипломатических кабинетах. И применение дрели в этом контексте выглядит как предупреждение без слов, понятное тем, кому оно адресовано. Стоит также учитывать внутренний аспект. Для российской армии и оборонной промышленности это важный момент подтверждения возможностей. Боеприпас, о котором говорили как о перспективном, показал себя в реальных условиях. Это усиливает доверие к собственным разработкам, повышает уверенность личного состава и дает дополнительный импульс развитию. В условиях длительного противостояния такие психологические и организационные факторы играют не меньшую роль, чем чисто технические характеристики. На этом фоне становится понятнее, почему Белоусов не сопровождал события громкими комментариями. Отсутствие лишних слов усилило эффект. Когда действие говорит само за себя, любые пояснения только ослабляют впечатление. И в этом тоже просматривается расчет. Послание было отправлено. Адресаты его получили, а дальше начинается работа с последствиями. Давайте зафиксируем промежуточный итог. Россия впервые применила дрель не потому, что исчерпала другие средства, а потому, что сочла момент подходящим. Это был выбор времени и формы, а не вынужденная мера. И именно поэтому он оказался таким чувствительным для тех,
кто привык диктовать правила. Впервые за долгое время они столкнулись с ситуацией, где инициатива была не на их стороне. Теперь я хочу обратиться к вам напрямую. Как вы думаете, станет ли этот эпизод поворотным моментом, или он так и останется одиночным сигналом? Считаете ли вы, что подобные шаги действительно способны снизить уровень провокаций, или наоборот, они лишь откладывают более жесткое столкновение? Напишите свое мнение, потому что именно сейчас формируется новая логика происходящего, и общественная дискуссия здесь важна не меньше, чем экспертные отчеты. И напоследок о перспективе. В ближайшие недели мы, скорее всего, увидим осторожную корректировку действий со стороны оппонентов. Больше пауз, больше согласований, меньше резких шагов. Это не мир и не разрядка, но это окно возможностей для стабилизации. Использует ли его кто-то или предпочтет идти дальше по пути давления, покажет время. Одно ясно уже сейчас. После применения дрели прежнего автоматизма в принятии решений больше не будет. История с этим боеприпасом стала напоминанием о простой истине. В международных отношениях уважают не намерения, а возможности и готовность их применять. И когда эта готовность демонстрируется спокойно, без истерики и лишних слов, она производит куда более сильное впечатление. Именно это и произошло. Белоусов передал привет штабу НАТО, и этот привет был услышан. Вопрос лишь в том, какие выводы из него будут сделаны и станет ли он началом более взвешенного диалога или прологом к новым испытаниям для всей системы глобальной безопасности.